очень Важный был для нас матч в плане психологии, потому что как я уже к футболистам до игры сказал, критическая масса, которая у нас там накопилась за этот сезон, наверное, она уже требовала выхода. И то, как они ну, ребята отдавались на поле, хочется сказать спасибо. И очень рады, что выиграли этот матч все мовчат, какие-то такие похнюпанные, зараз какие настрои загон? есть какие-то поднесения для этой Вы знаете, любая победа, она и придает силы, и она дает положительные эмоции. Конечно, эмоции положительные сейчас в раздевалке, но мы должны понимать, что мы сделали только, может быть, самый такой маленький шаг вперед. Хороший. Сегодня после Дэн Киперн в основном в складе вышел клет, як в на этой руки. Вы знаете, после длительной паузы, связанной там с травмой, и учитывая, что местный воспитанник, мы дали ему шанс, и он этим шансом воспользовался очень хорошо. Выглядел в опорной зоне. И его замена больше связана с тем, что у меня не было длительной игровой практики. Он сам говорит, что ну, тяжело сразу вот так с листа. А в принципе, я говорю, очень... Ну, довольно достойно смотрелся в опорной зоне, разгонял атаки, добавлял нашей э, командной игре скорость. Сегодня Лещук, э, Лещук, а, ДНР, подорунок. Подорунок а мы утром поздравили его на, на, завтраке, подарили клубный шарф, мяч с автографом футболистов и пожелали ему ну, всего-всего самого наилучшего. Далі, гус, хеппи белки. Вони залипалися, говорит, я загиблю. Сьогодні в другому день ви використали Каденяна, з'являлися чутки, що взимку він може залишити карпати. Чи розраховуєте ви особисто на нього чи правдиві ці чутки? Ми розраховуємо на всіх ігроків, які знаходяться у нас ну, в місті. Учитывая, что Кадимян достаточно квалифицированный игрок, игрок национальной сборной, так же как и Паша, конечно, мы рассчитываем на него. Вопрос о том, что он будет продан или не продан, это уже будет решаться именно в зимнюю паузу. Но мне бы очень хотелось, чтобы он остался. Хорошо. Неприємна, така тривала серія без перемог Карпат завершилася. Як ви думаєте, чи ну, спадуть знає, ці гирі з них футболістів? І як спрогнозуєте подальше закінчення цієї частини? Ви знаєте, я кажу, що місяць тому, коли я прийшов в Карпати, немножко неприємно здивувала тишина в роздівалки. Я розумів, що психологічне состояние не найкраще команда Після такої длительної черги неудачі. И основное, на что мы делали акцент в этот месяц, это восстановление, прежде всего, психологического состояния игроков. Что порадовало, например, вчера, позавчера, что у нас были командные собрания, разговаривали с игроками. И я увидел, что они просто ну, как расслабились, начали улыбаться, начали смеяться. И сегодня я им сказал, что, ребят... Сейчас нужно вот этот все, тот позитив, который мы накопили, его нужно реализовать на поле, чтобы был конечный результат. Когда будет конечный результат, мы от этого оттолкнемся. Я же Вы уже месяц в а ты что там, первый матч был? С Днепром. С Днепром, да. И ну, то, вы мало могли что сказать по, -по команде. Сейчас, вот, если вы видите картину, и что это потенциалом эта команда будет в первую очередь. сейчас вы думаете, будет за углом по кадровому потенциалу? Как... знаете, давайте мы пойдем пошагово. Я всегда сторонник двигаться пошагово. Прежде всего, я сегодня сидел, когда мы обсуждали с тренерским штабом состав на игру. У нас получилось 9 воспитанников Карпат. За исключением Бланка. И Все. Все остальные 9 воспитанников. Знаете, что подкупает? Подкупает то, что основу этой команды составляют ребята 96-97 года. То есть это возраст 19-20 лет. Естественно, что при, э, при должном тренировочном процессе, при должном, скажем так, мотивационном фоне у этих ребят большое будущее. Потому что я очень доволен прогрессом Кровца, Лабая, Грисью. Может быть, того же Назара Вербного, Димы Клеца, тех ребят, которые сегодня играли в стартовом составе. Когда мы сравнивали два стартовых состава, условно горслы и Карпат, то это играла команда, которая только начинает свой путь, молодые ребята, против футболистов 30-летних. Это немножко разные истории.